21 октября 2024 год. Это у нас Россия. Деревня Лукьяновка возле горы Педан. Где там вдалеке гора Педан. И мы продолжаем второй день работы на этом объекте. Продолжаем возводить каминопечь с духовкой по-белому. То есть здесь будет топочная часть. И здесь вот где-то в этом районе духовка будет еще стоять. Вот у нас фурнитура, поддувальные дверцы, колосники, дверцы. Целая куча, да? Также будут внедряться вот такие вот трубы в эту печь. Здесь примерно где-то в этом месте одна труба для забора холодного воздуха, который будет проходить через часть печи и выходить наверху, обогревать помещение. И где-то в этом месте, по-моему, вот так вот как-то будет еще одна заходить труба. И также только уже в эту сторону, на комнаты другие. Вот как-то так. Сказать правду. На таком этапе наше возведение каминной печи. Сейчас будем устанавливать поддувальную дверцу. Поставили на нее подвесы через клепку. 2 штуки. Верхняя часть будет на подвесах, а нижнюю мы, или на вот эти вот отверстия, мы зашурупимся. Установили также трубы. Нижнюю часть трубы, как она будет. Но здесь еще проставим, где-то подмерим, сколько надо будет. Такую кирпичную проставочку, чтобы эта часть трубы была чуть повыше. И здесь тоже как будет заход трубы. Костя, знаешь, Второй день работы на этом объекте завершен. Дошли до такого вот уровня. Внедрили нижнюю часть трубы, где будет заход холодного воздуха с этой стороны и с этой стороны. Опа. Здесь выложили, как будет примерно идти полка. Надо будет докупить 2 кирпича закругленные не только с одного угла, но и с другого угла, чтобы тоже был закругленный. Как бы будет так, раз закругленность, и здесь тоже закругленность. И с этого угла также, чтобы полочка у нас была более покрасивее, чтобы полка была покрасивее. Улучшим таким образом дизайн. В этом месте это отверстия под прочистные. Вот они лежат, ждут своего часа. Получается раз отверстие и 2 отверстия. Сейчас кирпич встанет. Следующим заходом установим дверцы. На шурупы устанавливаем. Ну и также установили прочистную, поддувальную дверцу. Здесь поддувальная часть уже готова, она такая будет. В этом месте мы, как обычно, оставляем просвет, чтобы дверь, которая здесь будет установлена, она обдувалась воздухом и защищался кирпич, на котором установлена дверца, небольшим обдувом. Вот так.